Уникальный строй. Четыре вертолета. Скорость 220 км в час. И самолет Су-27. На празднике русских видите и стрижей. Дорогие друзья, это впервые в мире. Су-27 и 4 Ми-28. Никто в мире до этого этого не делал. Мы хотели это сделать несколько лет. Наконец-то мы смогли это сделать. Пилотажная группа Беркуты и Субат. Да, за игру русский витязи, конечно же, бед, потому что этот эксперимент...